Привет, друзья! В Инстаграме я показывала сокращенную версию лепки анютиных глазок, и вы попросили сделать более развернутое видео. Выполняю вашу просьбу, поэтому сегодня мы будем с вами лепить. Покажу очень легкий вариант лепки анютиных глазок. Итак, мы здесь будем использовать 3 основных оттенка глины. Цернит Опалин 931, цернит No. 1 027 чистый белый и цернит No. 1 900 номер. Обратите внимание, что белого оттенка у меня меньше, чем лилового и фиолетового. Крайние оттенки лилово-фиолетовый делю по диагонали, получается у нас прямоугольные трапеции. Белый цвет посерединке делю на трапецию и на треугольники. Дальше накладываем все оттенки друг на друга. Мы сейчас будем делать переход тройной. Цвет к цвету укладываем, и дальше мы все эти 3 оттенка соединяем в пласт. Лиловый, белый посередине, фиолетовый с краю. Мы прикатываем это все скалкой, и потом на пастомашине, у кого есть, мы делаем плавный переход цвета. У нас получится длинная лента, в которой будет 3 цвета. Лента должна получиться приблизительно 1,5 см толщиной, и ширина ленты постарайтесь, чтобы была не больше 7-8 см. Дальше ленту мы делим на одинаковые по толщине отрезки по 1 см. Я это делаю быстренько на глаз, и дальше мы начинаем укладывать трость, складывать все эти надрезанные части друг на друга, но со смещением. Складываем цвет к цвету, но для того, чтобы добиться эффекта прожилок, нам нужно каждый раз укладывать полоску с небольшим смещением, где-то вверх, где-то вниз, где-то она пойдет ровно. Только так мы добьемся эффекта прожилок. Укладываем все кусочки, которые у нас есть. Даже если где-то это обрезки неровные, все равно укладывайте их в трость со смещением. Следите за лицевой стороной, чтобы у вас эффект прожилок сохранялся и они все были на разной высоте, на разном уровне. После немножко трость я пальчиками прижимаю для того, чтобы все слои скрепились друг с другом. Если где-то воздух остался, чтобы он вышел, и подрезаю неровное окончание. Фиолетового оттенка я срезаю чуть больше, а лилового оставляю в готовой трости в большем количестве, то есть срезаю меньше хвостик, те, что у нас неровные. Дальше мы ужимаем трость, и здесь мы помним, что с той стороны, где у нас прожилки, где у нас явный рисунок, мы пальцами не давим. Мы давим на 4 других стороны, где у нас нет жилистого рисунка. Ужимаем трость от сердцевины и плавно перемещаемся к краям. Как только мы почувствовали, что пластика в наших руках согрелась, что она мягкая и готова к раскатке, мы начинаем ее раскатывать. Если пластика не согрелась, дальше проминайте ее пальцами, сильно не давите, просто согревайте. Но дальше нам все равно нужно будет ужать трость. Трость у меня получилась всего лишь 8 мм в диаметре. Я ее дальше раскатываю, режу на 2 половинки. Одну половинку пока откладываем в сторону, а вторую прищипываем со стороны фиолетового цвета, темного оттенка. Причем прищипываем практически на весу, для того, чтобы не давить на рабочую поверхность вот этой лиловой стороной, когда прищипываете, чтобы у нас в срезе каплевидной формы был лепесток. Дальше нарезаем на тонкие срезы. Срезы у меня по 2 мм. На один цветок нам понадобится 2 таких лепестка. Пальчиками мы немножко приминаем лепесток для того, чтобы его согреть, передать ему тепло. Дальше берем стек и на ладошке начинаем раскатывать лепесток. Здесь важная особенность, что лепесток мы начинаем раскатывать в той части, где у нас белый цвет переходит в лиловый. Ни в коем случае не тянем лепесток со стороны темно-фиолетового цвета, иначе все ваши прожилки вы смажете, либо они пойдут волнами. А нам нужен эффект прожилок, чтобы они были ровненькие и вертикальные. Раскатываем лепесток со стороны лилового оттенка и делаем край максимально тонкий. Вторая трость, которая у нас была отложена, мы также ее прищипываем со стороны фиолетового цвета, но со стороны лилового мы продавливаем глубокую бороздочку. Мы должны разделить эту трость и сделать ее в виде сердца. Продавливаем мы тупой стороной толстого лезвия. Дальше мы также расплющиваем лепесток. Здесь мы делаем срез уже 3 мм, потому что лепесток будет у нас центральный, это сердцевина цветка, он должен быть чуть-чуть крупнее. И раскатываем уже стеком 2 половинки сердца по отдельности. Каждому лепестку нам нужно будет придать углубление. Это касается лепестков с прожилками. Придаем углубление стеком, также на ладошке, от нижней фиолетовой части лепестка
вверх до серединки прокатываем стеком, и лепесток принимает у нас форму лодочки. Дальше нам нужно еще сформировать 2 лепестка покрупнее. Это будут лепестки чистого лилового оттенка. Я взяла остатки, которые у меня были от жилистой трости лилового цвета, сформировала трость также 8 мм, прищипнула трость с одной стороны, чтобы она в срезе была каплевидной формы, и нарезала срезы по 3 мм. Эти лепестки должны быть немножечко крупнее, чем лепестки с жилистой фактурой. Формируем лепесток точно так же на ладошке, сначала приминая пальцами для того, чтобы его разогреть, и дальше уже стеком вытягиваем кругленькую часть, то есть максимально тонким делаем лепесток. Чтобы эти лепестки выглядели красиво, они у нас, видите, без жилистой части и без тонировки, возьмите любой вайнер с легкой какой-то фактурой, небольшой такой, и придайте им фактуру уже с помощью вайнера. Собирать цветок мы будем как раз с этих лиловых крупных лепестков. Смотрите, 2 лиловых лепестка у нас встречаются по центру, то есть они как бы накладываются друг на друга, и вот центральную часть, вот эту тонкую, мы примазываем к рабочей поверхности, чтобы скрепился цветок и не ерзал в результате, когда мы будем собирать все остальные лепестки. Лепестки с прожилками 2 мы укладываем напротив друг друга по центру. Также прикатываем центральную часть, мы ее сглаживаем. А вот лепесток сердцевидный, самый большой, центральный, мы укладываем по центру между 2 жилистыми лепесточками напротив друг друга, которые стоят. И также по центру немножечко сглаживаем то место, где мы присоединили этот сердцеобразный лепесток. Дальше мы берем немножко желтой пластики, формируем маленький шарик, берем стек поменьше, прижимаем этот желтый шарик по центру, делаем центральное углубление и вставляем эту сердцевинку по центру цветка. Все, запекаем в таком положении, в котором вы видите. Если правильно раскатан лепесток, то они не опадут в момент запекания. Буду очень рада, если эти цветочки помогут вам в творчестве. Удачной вам лепки и неиссякаемое вдохновение, друзья!